Каждый из вас уже наслышался о том, какие первые две части Fallout замечательные РПГ, стоят у истоков жанра, вдохновлялись настольными играми и прочее. Представили вы себе невероятную игру мечты, а потом сталкиваетесь с этим. И после всего этого остается вопрос, является ли первый Fallout той самой идеальной РПГ, или Алдам просто ностальгия в глаза попала? Вот, протрите. Получше стало. Стоит ли вообще притрагиваться к истокам серии, у которой уже достаточно новых игр? Короче, устарел ли первый Fallout? Я прошел эту игру, и она мне понравилась. Ни одна игра, наверное, не давала мне таких эмоций от чувства свободы. Вы можете отыграть практически любого персонажа, благодаря начальному распределению очков. Не буду углубляться в каждое значение параметра, просто скажу, что очки действительно влияют на игру, как на геймплей, так и на взаимодействие с другими персонажами. Правда, по слухам, порой так сильно, что при неправильном распределении навыков можно вообще до концовки не дойти, но я вроде и без гайдов справился. Вообще для этой игры гайды не стыдно использовать, но мы попозже к этому еще вернемся. Короче, зацените мою броню. Я как ребенок радовался, ей-богу, когда в Братство Стали вступил, и тупо из-за одного левого квеста в хабе эту машину получил. И если вы не знали, именно так мужчины хотят одеваться на самом деле. Вообще, именно Братство заставило меня отправиться в самое радиационное место в пустошах, чтобы меня проверить. Я там большую часть игры провел с этими головоломками, с ключами и генераторами. Ну серьезно, мы что, в Думе, что ли? Зато тут немного лорного текста с интересностями есть, а адекватных полных разборов лора Fallout я не нашел. Так что любителям самому копаться во всем происходящем рекомендую не пропускать сторонние квесты. Найдете много вкусной инфы. Порой первый Fallout напоминает тебе квесты из 90-х, где ты не можешь додуматься, как тебе решить проблему, а на деле все довольно очевидно. Вот смотрите, ходите вы по базе, по пути вам компы встречаются, намекающие, что комплекс работает на аварийном электричестве, а основной не работает. И вроде бы все нормально, пока вы не добираетесь до лифта, которому электричества этого не хватает по какой-то причине. И вот что делать? Пока в глаза долбился, обнаружил, что эти блоки оказываются генераторами. С помощью навыков ремонта я их чиню, и вроде наконец можно подниматься на лифте. Подумал бы каждый из вас, но нужно же еще на компьютере рядом электричество полноценно через кнопочку включить. Такие моменты не раз встретятся на протяжении игры и порой даже подбесит немного. Зато опыта-то сколько. Качаться в игре приятно, если у тебя, конечно, интеллект высокий. Я вот не знал, что каждый уровень мне будет давать меньше очков из-за низкого интеллекта, и в этом была проблема. Вот мой билд, к слову. Хотел чисто создать такого ловкого челика и ворюгу, что мне и помогло пройти игру. Я буквально проходил больше 80% игры с напарником из Shady Sense, и история сотрудничества с ним полна романтизма. Я украл крышки у охранника в деревне, потом у самого напарника, его, к слову, Ян зовут. Затем нанял его на украденные крышки, но это еще не все. Я обокрал его снова и вернул себе деньги. Вот в какой игре так можно сделать? Прикольная ситуация еще была, когда меня хотели завербовать в какую-то группировку наемных убийц, а я взял аванс за работу, а потом их сдал полиции и вышел на веселый забив. Очевидно, потому что это все хороший и самый вообще добрый персонаж в пустошах. Короче, лучше игру пройти по-нормальному и сохраняться перед каждым диалогом в страхе, или полностью отыгрывать персонажа по-трушному, выбор каждого, ибо игра дает возможности для всего. Но одного я простить не смогу. Во время выполнения одного из заданий в могильнике у меня случился баг, из-за которого пропал главарь банды, а сейва у меня не было. Это печально, потому как до загрузки я попробовал активировать этот квест, и там такая крутая перестрелка была. Чисто мы с пацанами с лазерными пушками наперевес залетаем в городок и начинаем глобальную зачистку плохих парней. Еще и жители резко бунтуют, вооружаются тем, что под рукой лежало, и помогают нам бороться с действующей властью. Лучший момент в игре, который я не смог получить из-за бага. Спасибо, игра. На самом деле, я все-таки потом нашел сейф и смог пройти эту миссию, но она у меня вылетала после завершения. Капец багованная игра. Больше 25 лет прошло, а здесь все еще есть ошибки, мешающие прохождению. В Steam-версии вообще беда. Патчи старые, поддержки разрешения выше 800 на 600 нет, стоит дорого для старой игры и еще и куча цензуры. Например, из игры полностью вырезали детей. Так что рекомендую не выделываться и качать пиратку, чтобы вырезать детей уже смогли вы. Сколько времени видоса прошло, а я так и не поговорил про боевку. Она тут походовая, что скорее всего оттолкнет современных игроков, как и интерфейс. Типа, выкидывать тебя в пещеры, а дальше-то что делать? Что за зеленые лампочки, красные кнопочки, как ходить и стрелять, непонятно. А ответ довольно прост и хранится в папке с игрой. Да, это мануал. Не знаю, как давно вы их вообще видели, но я такое дополнительное чтиво к играм обожаю. Правда, для прочитки
попытки этого вам придется затратить столько же времени, сколько на основную игру. Из-за таких факторов, как отсутствие адекватной поддержки игры спустя долгое время, я про фиксы багов, изометрической камеры, походовой системы, устаревших механик и прочего, я все же скажу, что первый Fallout сильно устарел, и ему необходим ремейк на новом движке, чтобы все оставили как есть, только камеру от первого лица и современную боевку бы. Я считаю, что именно такой вид больше погружает нас в игры, тем более в RPG, где погружение очень важно. К своему персонажу нужно относиться как к своему дитя. В Fallout вся эта свобода уходит почти в молоко, когда в других играх это отображается именно на вашем погружении. Фанаты мне, конечно, скажут, что отсутствие изометрической камеры лишит игру индивидуальности, но кому надо в такой Fallout играть, тот оригинал и запустит. А вот для нового поколения было бы неплохо все это дело переделать под новые стандарты видеоигр. Отсюда и название ремейк. Да, как жаль, что в современных реалиях такой продукт невозможен. Беседке оно либо не нужно, либо она все испортит, как обычно, а силы фанатов недостаточно для качественной реализации такого большого проекта. Потому чувство двоякое, и мы находимся в безысходности. Игра устарела, но аналогов просто нет, а так хотелось бы увеличить уровень погружения, который портится минусами от старости игры. Но если вы готовы свыкнуться с этими проблемами и имеете базу в виде просмотра нескольких гайдов, добро пожаловать в пустоши. Здесь каждый ваш следующий шаг может стать последним. Ваше место у параши.